Здравствуй, моя Хиросима. Держи, чисто сердечное. Я буду любить тебя всю зиму. А зимы тут холодные и бесконечные. Выделяют меня курсивом твои поцелуи в переходе на замоскворечную. Я буду любить тебя всю зиму. Я буду любить тебя всю зиму. Я обещаю тебе бесконечную. И твои глаза, они так подходят к обоям, палец к губам. Тише, так будет лучше нам обоим. Слышишь, как за окном дышит море прибоем и дает пульс фальшивой одесской ночи. Знаешь, моя любовь так похожа на многоточие. И я люблю тебя дыма лесками, самыми свежими ранами, прожженными занавесками, моими джинсами рваными. И я иду по непройденным тропам и все чаще теряю сознание. Я тебя люблю наперекор гороскопам, будто бы нет правил и знаков препинания. А ты касаешься меня жгуче и танцуешь на ребрах моих чечетку. У нас с тобой есть фьюче, но оно такое нечеткое. Перебирай, перебирай меня, словно четки. Мы рассыпаемся, как дрожже, в твоем жеже обжигает новый пост. Собирай меня, словно волосы в хвост. Ведь вот это вот твое одно слово в день, это попахивает анорексией. У меня уже хроническая мигрень, а у тебя на все про все один ответ. Мама, мама Мия, твой неземного цвета глаз, он наверняка сейчас прищурен. А что же, зачем же ты не скрестил нас? Товарищ, ты мой милый Мичурин. И у твоих инициалов эхо тысячи вокзалов и пачка Давидов полупустая помнит пыль тех городов, куда прилетит моих птиц стая. Я истопчу свои любимые туфли, я пойду пешком налегке. Звезды вспыхнули, окна потухли, их свет нагулялся по прозрачной реке. Все несутся куда-то гурьбой. Когда я дойду, я признаюсь, что если состарюсь, я состарюсь с тобой. И улицы, по которым иду листая, играет ночь соло на водосточной трубе. Как прекрасно мечтать, ведь я мечтаю, мечтаю только о тебе. Старый добрый рассветный холод, на твоем крыльце снежная пудра. Я счастлив быть человеком, который прошел весь этот город, просто чтобы пожелать тебе доброго утра. В пустом и забытом городе, в водовороте бессонных ночей лезвий, я наверняка был бы голоден, если был бы живым или хотя бы трезвым. Утром этот город такой простой, ворочается в постели без привычного грима. Я сегодня почти святой. Глянь на мой нимб из сигаретного дыма. Так что словно виноградную гроздь сорви с моих губ мои слова, мое напутствие. Я видел пару людей, умирающих от любви. Я видел миллионы, миллионы гниющих в ее отсутствие. А любовь? Любовь — это звезда, освещающая Вифлеем. Любовь — это зерно, что везде прорастет. Любовь принадлежит лишь тем, кто ради нее готов на все. И я не раз экватор пересек, чтобы быть достойным твоей красоты.
Ты говоришь, что любовь — это все. Я говорю, что любовь — это ты. И 6 лонгов, ты еще не заканс. 6 лонгов, и забудем обо всем земном. Эта ночь пробита ударами гонгов, как губы подростка в 2007-м. И небо прошито ниткой метеоритов, как старое лоскутное одеяло. Целовать тебя, как чесать укусы москитов. Ну, в том плане, что хочется, во что бы то ни стало. И я так много говорю, будто бы на интервью, а на деле я испытываю электрическое дежавю. На тебе платье простого покроя, все мои компасы выходят из строя и возникают в реальности сомнения. Они будто цветы распустились, взошли, и ты словно церковь воскресения манишь, желаешь, чтобы в тебя вошли. И ты мне так непростительно веришь, мне становится страшно. You speak English, French, Spanish, и наклонившись, словно пизанская башня, шепчешь, что пойдешь со мной на край света, что не сможешь жить, без меня умирая. Я это уже слышал, девочка, и поверь, все живут. Так что наслаждайся вечерней румбой в Гоа, в этом филиале рая, доказано еще Колумбом, у света нет никакого края. Заюзанный хостел, в нем ты, Афродита, что вышла из дыма моих папирос. И все так неожиданно, как в мае простуда, я встретил тебя с той же целью, что Христос принял в апостолы Искариота Иуду. Однажды мы были счастливые и нагие, а теперь суровый холодный конвой отправляет меня по реке ностальгии, и этот вояж оставит огнестрельный и ножевой. Но бесполезно спорить с природой, я скоро опять скажу кому-то «люблю». Я теперь совершенно свободен, моя шея жаждет новую петлю. Это все сон или сериал, пусть не гаснет моя сигарета. Пожалуйста, великий океан, не молчи для простого поэта. Воду сыпется бронза с еще не открытых планет и уходит вместе с приливом. Дни полны солнца, одно океана полно золотых монет. Ты босиком и в синем. Бьются волны об наш порог с набором весеннего грома. Звезды, луна, раз он все это зажег, значит, сегодня Бог дома. И любовь меняет мир. И я ставлю на это ночей миллион, и я выиграю этот спор. Смотри, как краснеет клен на склонах щербатых гор. В моем памяти ранце воспоминания о днях, дощуривание глаз зеленых. Это любовь. Закрой глаза. В этом танце нет неприглашенных. И небо одно на всех, бирюза, от края до края пойдем, выплачем наши глаза на пару с лиловым дождем. Будущее бело, туман, порошок, и один на всех Бог, тот самый Отче наш, наш Отче. Я кричу, будет все хорошо. Я кричу, а ты делаешь музыку громче. И ведь утром оно недалеко, все относительно. Переплывем эту ночь, держи весла. Ты так удивительна, ты так удивительна, и ты замерзла. Не дай ничего забыть, Боже, как сердце стучит, будто взрывает петарды. Ведь нет ничего дороже, чем память, хоть ее и не примут
ломбарды и звезды смотрят на нас пристально, как свидетели, понятые. И море сверкает, будто бы по нему только что пробежались святые. И в отношении большинства стран я говорю «не был». Может, поэтому и грешу пустыми страницами. Но знаешь, где самое красивое небо? Самое красивое небо под твоими ресницами. Летом запахи будней мешаются с ароматом костра. Ты говоришь, на свете нет любви, но ты спала до полудня, а она приходила в 8 утра. И остался тебе непроглядный неверие мрак и печали трехглавый орел. Но однажды ты встретишь того, кто произнесет твое имя так, будто бы он его придумал, будто бы он его изобрел. У судьбы, безусловно, своя траектория, но случатся дни, что небом обещаны, и начнется самая великая в мире история. История мужчины, история женщины. Как холодно без тебя тут. Я будто в вокзальном таком переходе. Любовь не ищут, ее ждут. И если ждать достаточно сильно, она приходит. И в этой темной реке ты только ко мне плыви. Отразись со мной в миллионах зеркал. Я до сих пор не знаю ничего о любви. Но я так тебя ждал. Последние полоски света уходят по тебе, плавно скользя. Ты тут, вопреки всем предсказаниям и приметам, смотреть глазами нельзя. В этом городе мы не обременены жильем. У нас есть хлеб, вино, водоем, что не людим. Ночь возьмет свое, мы и с радостью все отдадим. Мы танцевали, я от мозолей хромой. Кричали что-то таксисту седому. Я знаю, нам не вернуться домой. Но в короткой радости миг весь мир уподобляется дому. Мы попали в дороге, сказочный плен. Что сегодня станет нам спальней? Сердце требовало перемен. Вот они, что может быть реальней. Сколько километров нам отмерено красоты, и мы в ней, представь, будто бы кстати. Скажи, куда деваются все мечты, когда умирает мечтатель? Разлука длинная, словно больничный коридор. А он все тянется и тянется, Боже, когда двое ведут о любви разговор. Никто из них не говорит об одном и том же. Ты видишь, как вплетается в стаю одинокое слово. Так пишут стихи, так рожают детей. И если мы с тобой никогда не увидимся снова, это будет худшее из моих смертей. Все пройдет, зима и гололед, и на небе закатом разольется ягодное варенье. Смотри, как над городом этим плывет еще не написанное стихотворение. И оно настойчиво, будто жаждет возмездия, победы нашей с тобой несчастливой родины. И я вижу, как в ночи всходит созвездие твоих на спине родинок. Вот ты, вот я, а вот разбитая наша корыта. Давай помолчим, нам не обговорить все даже за 2 присеста. К тому же с 2 до 5 все бары закрыты. Сиеста, девочка моя, это зовется сиеста. У судьбы на тебя, на меня, видимо, свои виды. Вот и свалилась она разлукой нам на голову кирпичом. Давай с тобой не портить печалью радость Мадрида. Он тут, девочка моя, совсем ни при чем. Давай воскресенье у станции метро Ла Латина под звуки
только для нас, прощальных оркестров, как в саван укутаемся в танцам и паутину, в прощальную нашу с тобою фиесту. Давай сбросим все слова и обиды, что взяли нас будто под панцирь. Это все тут до смешного не к месту. Давай, как простые работяги-испанцы, станцуем прощальную нашу фиесту. Сентябрь ни на секунду не опоздает. Он наступит, как после куплета припев. Покидая этот город, давно уже мертвых зданий, чувствуй, как под вагоном земля меняет рельеф. Это приморское лето. Знала ли ты такое, когда ночью в море чувствуешь себя небесной звездой? Когда-нибудь я расскажу тебе, как победить дракона, но этим летом ограничимся велосипедной ездой. Чувствуй, как ветер песок по ступням твоим колыхает. Этот город 9 месяцев молился до исступления, до красоты. Лето, лето уйдет, но реинкарнируется стихами, в которых каждая буква и все пространство, что не заняли буквы, ты. И прорастает моя биография в этот сильный, сильный мороз, когда глаз моих касается безбрежная каллиграфия твоих непослушных волос. Мы проросли на красной нитке метро. Жизнь бывает разбита, а бывает на от и до расколота. Цвет глаз твоих, такого цвета быть должно серебро. Цвет губ твоих, такого цвета быть должно золото. Постоянство лиц в моей палате, комнате, и за неуплату отключен весь свет. Так бесконечно холодно сейчас в моем городе. Но если ты останешься, если ты останешься, то никогда не холодно, никогда не холодно. Нет, если ты останешься, город на зиму не покинет ни одна ласточка, и коллекцию осень-зима в магазинах ждет полный провал. Не потухнет ни одна звезда, не погаснет ни одна лампочка. Я каждый день смотрю на тебя, как на страну, где никогда не бывал. И день опустил свои стяги. Вечер с привкусом Марка Аврелия. Женщина ушла, будто магия, в которую не верили. В тоске наклонились пальмы. Звезда, что блуждала, заблудилась, упала. Она была красива, как Лора Палмер на фотографии со школьного бала. На подушке еще наша наволочка. Тишина молчит даже старик Заратустра, и горящая в потолке лампочка так похожа на слезу, что пролила люстра. И матерью ребенка станет другая женщина. Доброго утра тебе желаю лишь мысленно. Печалью ранен на фото отмеченном от тебя на расстоянии года и выстрела. А ведь была весна, и казалось, что зелень и цвет победил окончательно. И так во все верилось. Но каждый из нас был в роли предателя, и каждый из нас был в роли одинокого горного вереска. В жизни каждого поэта есть стих, когда как будто бы накрыло волной, когда слов нет уже, а жизнь, она зачем-то идет еще. И когда такое стихотворение случится со мной, прими его на свой счет. И дворы были пусты, и мы уходили аллеями, отрезали ящерицам хвосты, а те с утра становились змеями, что блуждают нашими снами в облачный белый налив. Скажи, что было бы с нами, если бы Бог был бы справедлив. И
В наших ладонях алмазы дрожи, но нас не тревожит ничто. У нас есть вид на улицу, где сутулится темное зимнее пальто. У нас есть книга Фредерико Гарсии, так пускай этот корабль не познает мель. Когда Бог создал Россию, первым делом Он создал эту метель. Фрукты завернуты в слепую газету. Кому интересно то, что было вчера? Дети взрослеют за одно лето. Это такая игра. На ужин у нас рыба. Не поливай ее лимонным соком. Она и так со слезой. Не стесняйся, закуривай сигареты. Небо ослепляет нас своей бирюзой. И дети взрослеют за одно лето. Нет ничего нового ни под солнцем, ни под клубным неоном. Мимо нас, девочка, пролетают такие кометы. И я шепчу тебе на футбольном стадионе о том, как больно взрослеть за одно лето. Не могу найти покоя под тенью черешни, ведь я здесь, тут, там, везде, до боли не здешний. Смотрю, как 140 полосок света проходит сквозь жалюзи. Дети взрослеют за одно лето. Прости. И лето ушло, не оставив ответа, а осень проходит параллельной прямой. Я совсем не знаю, как ты и где ты, и на каких трамваях ты ездишь домой. Я сегодня утону в охмелю и солоде. Я сегодня, возможно, сгорю дотла. Зима не должна застать меня в этом городе без твоего тепла. Приезжай, я прочту тебе новый сборник. Приезжай, не будь так капризна. Приезжай, спаси этот город-миллионник. Он уже год без тебя, город-призрак. И осень... Времена года пошли. Осень. Моя ревнивая подруга. Улицы хмурит. Давай держаться друг друга. Даже если бури сметут этот город и наутро обратят его в море. Мы не познаем истинный холод. Мы не познаем ни ветер, ни горе. Давай держаться друг другу. Ведь все остальное так хрупко. Жизнь, безусловно, идет по кругу. Возьми, наконец, трубку. И летний день по-осеннему хмурится и растит под собою зонты. Я так часто вижу тебя на улицах, но это всегда, всегда не ты. Я надеюсь, ты прочтешь это, мое сладкое горе, и примешь в дательном падеже. Не трать свою жизнь на города без моря и не говори, что любишь, когда не любишь уже. И на твоих пальцах акрил, как сияет он поутру. Когда я забуду все, что любил, тогда я умру. Но это не скоро случится, еще не высекли этих стрел. Мое сердце искрится, лучится. Я столько всего полюбить успел. У меня есть весенний Арбат. У меня есть весь путь млечный, и я, безусловно, богат. И мне кажется, я буду жить вечно. Сменятся города, адреса, номера мобил. Сменят напитки, заменят посуду. Я умру, когда забуду все, что любил. Я тебя никогда не забуду. Запутавшись в геометках, пишу на красных салфетках, на рваной гривне. Господи, помоги мне. Господи, помоги мне. Я знаю, я тебя порядком достал, как в дыре кармана звенящая мелочь. Я до сих пор непростительно мал. По большему счету я немощь. Не живу по писаниям, не посещал мессу, не чтил пост. О своих прелюбодеяниях
чтобы придать им веса, рассказывая, встаю в полный рост. Я редко слышу ангелов трубы, я всегда слышу, как зовут в дорогу свирели. Я целовал такие горячие губы, они красивее, чем новогодние ели, чем заправленные постели, чем все, что мы пили, чем все, что мы ели. И я не прошу снимать меня с этой праздничной карусели. И шагая по узким кварталам, куда давно уже не попадает солнце твоего лучик, я прошу тебя о действительно малом. Завтра все мы станем офигительно лучше. Завтра все мы станем людьми. Выиграем за звание эту битву. А ты прими нашу скупую молитву. Прими. Мы все дети твои в Нью-Йорке, в Мумбаи, в Киеве и в Перми. Мы все дети твои придем домой после шумного автопати. Мы все дети твои и твоей огромной любви. На нас всех обязательно хватит. Так много вокруг лишних предметов. На деле все значительно проще. У меня есть имена любимых поэтов и земля, что узнаю на ощупь. И в этом поле из кукурузы и ржи все печали отдав костру. Сегодня ночью так хочется жить, что я не замечу, если завтра умру. Друзья, спасибо вам большое. Спасибо, вы прекрасная публика.